истекает время, которое я дала геноцидникам украинского народа, трем котувальникам в отношении моей семьи, в отношении меня, живой женщины и в отношении малолетнего ребенка. Завтра начинается учебный процесс. Соответственно, гаджеты никто ребенку не вернул. Это телефон и это планшет. Соответственно, завтра отправлю сверание про ознакомивчиние злочину. И помимо этого мы, неделя, которая будет, да, с ребенком пойдем к уповноваженному правам человека в городе Запорожье, а именно координатор. То, что это сфабриковано дело, это так понятно. Я вам хочу сказать больше, у нас э, Республика Украина очень. Золотые люди, да, и они золотые, не только руки у них золотые, да, но это и голова. У нас очень многие, люди, которые разбираются в любом направлении во всех тонкостей. Люди, которые не прогнулись под именно корпорацию Украина. Когда это у нас наша республика, да, описалась именно слово Украина большими буквами. Вы же прекрасно понимаете, никогда. Поэтому сейчас в СИЗО. наши люди и находятся по беспределу. Напоминаю, что у нас должны были состояться судебные дебаты. Назову это именно не заседание, а дебаты. Это был, должен, должно было в четверг, в пятницу, но, к сожалению, не состоялись. Почему? Потому что именно в Ржинкизовском суде, ну это они же пишут Ржинкизовский суд, да, это вообще народный суд. А по документам это третий окружной суд. Отличались свет. То есть вокруг везде есть свет. Полностью везде. МАФ там рядом стоит. АЛИВАЙКИ. Ну короче свет есть везде. Кроме именно сюда. Я извиняюсь, что могу, могут быть помехи. Потому что могут глушить. Это как было на, у меня на ноутбуке. И... Хочу сказать вам небольшую предысторию. Да, вот. Э, я в громаде города Запорожья пересоединилась в 2021 году. А договор с громадом города Запорожья подписала 26 апреля 2021 года. У нас есть разные там люди, да, разные направления. Э, чем они занимаются, и люди, которые идут, люди, которые волевые, да, и люди, которые, к сожалению, нет характера. И, ну, как оказалось, как оказалось, да, вот, что Мы вроде как вместе, да, едим с одной тарелки, а были люди, с которыми я ела с одной тарелки, и эти люди испарились. А испарились, потому что не только они испугались, а и ну, слушают там всякие слухи. Слухи там всякие ходят, да, допустим. Я вам хочу сказать, чем помешала именно Анжела Рустимовна, именно Корпорации Украины, а чем она помешала? Своей правдой. Своей правдой, своим. Я только поступила. своей правдой и своей э, незламностью, да, и я шла вперед, я всегда открывала двери с ноги, в любой кабинет я могу зайти и по сегодняшний день в городе Запорожье. Почему я изменила немного тактику, я уже объясняла, потому что, видя, когда я попала в СИЗО, а по документам это есть общежитие, очень многие сбежали. Назову это так, сбежали. Ну, это ваше решение, да, это вы приняли решение оставаться или сбежать, вы боитесь, бойтесь, пожалуйста, это ваша жизнь. Не знаю, буду я с вами или потом, если вам понадобится помощь. Почему? Потому что я не одна, а у меня есть малолетняя дочь, да, и вы прекрасно знали, что и шли угрозы ее изнасиловать, а вас все равно рядом не было. Поэтому можно отпустить события. Туда говорит прощать. Ну, прощайте вы, а не я. Один, я вас поздравляю. Поэтому я хочу одно сказать, что те геноцидники, да, допустим, которые трутуют мою семью, а это уже пошел шестой год, да, не люблю, когда трутуют, унижают, грабят украинский народ, и молчать я не могу. Я не говорю, что, допустим, я делала правильно, я делала не до конца. А что имею в виду? Допустим, вот когда приезжаешь по какому-то делу туда, да, надо доводить все до конца прям на месте. Не ждать когда-то там чего-то, нет. Надо уже э, полному обсязе, понимаете? Кто-то говорит, беги там в другую страну, там, в другой город или еще куда-то. Слушайте, ну вы или полоумный, или я не знаю, почему я должна бежать со своей земли. Я вам хочу сказать, что все таки Бог и Аллах меня охраняет. И запомните раз, раз и навсегда, что меня э, отпустили по залог именно те, кто меня туда засунул. Да, вот кто дал вказивку четку так, Ростова-на-Сезон, я хочу сказать, они решили меня и отпустить. Э, почему? Вы же прекрасно понимаете, что если бы на меня что-то было, что-то было, Никто бы не посмотрел, что я там, допустим, одинокая мама, да, там инвалид, если бы я там действительно перешкожала Збройним силам Украины и формування. Я же вам объясняла, если бы я украла танк, да, допустим, если бы у меня была базука, 5-10, 20 если бы я взяла в плен военных, запомните, военные, раз я навсегда, что она в плен не берет, она берет только в гарем. Беру в Грем. Заключаем с вами контракт на год на испытательный срок. Шутка. Где разборки? Где разборки в полиции, как раньше? С кем? В смысле разборки? Мы не делали разборки. Я всегда спрашивала у сотрудников полиции их присягу. Они не знают даже свою присягу. О чем нужно говорить, какие вопросы ко мне? И я вам хочу сказать, э, поначалу одно время я переживала э, одной ходить в суд, ну, говорю, она есть. А потом Рустым, она сама себе дала трандюлей, сама сделала медитацию, да, там, допустим, и сказала, встала и пошла. Сейчас, одну секунду, может. Ага, не это... Поэтому Слава Украине, вечно слава. Поэтому я вам хочу сказать, что кто-то говорит, один в поле не воин. Я хочу вам сказать, что спасибо им, что они сейчас не... не находятся возле меня. А допустим, я стала еще увереннее, я стала еще сильнее. Все говорят, ну, там спрашивали, боюсь ли я, да, боюсь не за себя, а за свою, самое за свою дотыну, И я учусь. Кому-то не нравится, как я, там, произношение окончания, да, допустим, или еще что-то, я вам объясняю. Если вам что-то не нравится, да, допустим, если что-то не нравится, наймите мне репетитора. Если вам не нравится, как я выгляжу, я могу сходить к косметологу за ваш счет, там, одеться за ваш счет, пожалуйста. Вы такие умные, вы сидите, знаете, вот это и мне там что-то рассказываете. Я еще раз говорю, я когда, я, кажется, иду на дело в лобках, да, э, допустим, я делаю то, что мне нравится, да, допустим, даже губы я могу накрасить без разницы, каким цветом, и мне это нравится. Это мое личное мнение. Я не играю на публику. Я всегда, э, если вы смотрели на мои эфиры, да, выносила то, что есть на самом деле, и чтобы люди понимали, что есть геноцид украинского народа, что есть насилие в отношении украинского народа, но, к сожалению, многие не слышали. И есть такие люди, да, которым я начала мешать. Это были, я думала, что это близкие люди. А у этих людей, ну, как они считали, что я могу подорвать их авторитет. Выражусь так. Так запомните раз и навсегда, что у каждого человека, да, у него своя изюминка. У каждого человека своя изюминка. И ты не можешь отобрать у него его изюминку и дать ему свою изюминку, понимаете? Мы же рождаемся все разные, полностью все разные. Только, наверное, понимаете, человек, который начинает паниковать или еще что-то, он не уверен в себе. Как вас зовут? Меня не зовут, я сама прихожу. Канал называется Анжела Рустеловна. Поэтому я, какая я была, если буду, я рождена, да, народжена. Я знаю, что у меня мама очень любила отца, хотя отец мой чудил по-своему, ну то такое. И я рождена от любимого человека, да, я рождена в любви, поэтому и у меня ребенок без отца, да, растет, но я никогда не говорила ей чтобы она ненавидела своего отца, а всегда не отбивала, да, вот это семейные ценности, ну, грубо говоря, потому что у нас их убили, семейные ценности. У нас уже это нормально, когда женатый мужчина или замужняя женщина, имеет любовников. Ну, это у нас уже в принципе вошло нормально. Ну, я считаю, это не нормально. Я считаю, что если не можете вместе уживаться, да, не надо даже жить ради детей, надо просто расходиться. Ну, у каждому свое. Поэтому наступает период такой, да, вот на днях у нас тоже должны состояться суды. Это, ну, якобы, по их нему зло, злостное продление в отношении ребят, которых незаконно удерживают. Я знаю почему, да, предполагаю, не буду утверждать. Не знаю, почему звук пропал. Ребят, напишите, звук есть или нет, но ну, могут глушить. Вы же понимаете, что я не нравлюсь своими там какими-то эфирами, поэтому могут глушить звук. Одесса, привет. Так хотелось к вам поехать в этом году, но, к сожалению, не получилось обратно. Поэтому скажу одно, что я не сдаюсь, я иду дальше. И, скорее всего, что они, почему ребят не вывозят на суды, почему у меня не состоятся суды. Они ждут, пока выйдет эта геноцидница украинского народа, начебто судья, следчий судья Гашук, которая вместе работает в пару. Это противник Запорожской областной прокуратуры Швейц. Это не первые дела, которые они вместе клепают. Только я вам хочу сказать одно. Но ну, кто-то их прикрывает. Вот мне интересно, кто их прикрывает. Я вам хочу сказать, что это далеко человек, который находится не в Запорожье, да, я, за пределами Запорожья, я думаю, это Киев. Потому что в отношении нас, в отношении нас заказ поступил с города Киева. И все-таки все равно очень хочется узнать, да, посмотреть в глаза именно тем ушлепкам, ублюдкам, ушлепкам, которые состряпали данные дела. И еще, ребят, очень интересно получается, что YouTube сегодня присылает мне уже второе попереджение по поводу, якобы не нравится, какие комментарии пишу. То есть они говорят, вы не имеете права теперь отправлять комментарии, да, только через день вы можете отправить. То есть они решили, именно, знаете, когда это началось, это после вчерашнего, когда я сказала, что давайте поменяем, да, любого военного человека, на депутата, военный человек идет на 30 месяцев в Верховную Зраду, а депутат идет на 18 месяцев на ноль, ну, на 30 месяцев соответственно воевать согласно их новой вказивке, согласно 60-й статье Конституции. И после этого YouTube начал присылать, что ему не нравятся комментарии, которые я пишу. При том, что я полностью слово ⁇ плохое ⁇ не пишу. Я там написала ну, слово ⁇ пи ⁇ вы помните, да, это слово. Я говорю ⁇ пи ⁇ там точки ставлю, да, и в конце буква ⁇ Р ⁇ и им это не нравится. Я смотрю, я знаю, какие комментарии это вообще пишут. Я, в отличие от многих, отдыхаю. Но я думаю, что вот, много я пишу, а им это не нравится. Один. А пофиг на YouTube У меня уже 10 в написал имя, что они с меня кормятся они заглохли. <laughs> Спасибо большое, обязательно <laughs> воспользуюсь вашей подсказкой. Начинается новая неделя, у Русимовны со вторника начинаются судебные дебаты. Боже, когда тебя уже посадят по жизни на О, какая-то пишет. Слушай, меня дебил или дебилка внимательно. Ты приди, мало того, что мне скажи это в глаза, и обоснуй то, что ты сейчас это написала. Богом обдуль, обделенный человек. Понятно? И начались опять это... Вот эти дебилы начали писать. Это когда я опять говорю, что надо поменять. Да, вот смотрите, опять говорю, что военного с депутатом надо поменять. И вот начинаются погрозы. Там или когда тебя посадят, или что куда то Так, ребят, <сёк> перейдем к хорошим новостям. Булатова. А, ну, есть такое, Чебуланов, Чебулатов, города Киева. Я предполагаю, кто-то может писать. Скорее, скорее всего, и Киев. И, скорее всего, я понимаю, кто это может писать. Перейдем к хорошим новостям. Мне прислали посылку очень такую маленькую, еле ее дотащила домой, аж целых 12 килограмм, но я мужественно, знаешь, ноша не тянет, еще как раз тянет, да, дотащила до подъезда, потом аж на пятый этаж. И это первая новость, спасибо ребятам, не буду говорить, кто меня прислал, не могу сказать, но там очень все вкусно. И вторую новость, у меня появились глобальные защитники. <laughs> Именно глобальные. Я должна быть с ними, грубо говоря, 24 на 7. Звонить я могу в любое время. Не дай боже, что будет происходить. Поэтому спасибо огромное. Не буду тоже называть имена. И появился еще один человек. Его зовут Тигран. У него свой есть ТикТок. Я тоже ссылочку оставлю у себя, скажите мне, в Телеграм-канале. Тоже молодец такой, который понимает, что происходит, и открыто говорит, ничего не боится. Поэтому спасибо, ребят, что вы есть. Спасибо огромное. И спасибо за защиту. И я понимаю, что защита именно физическая со стороны мужчин мне пошла, да, Ларис. И для меня это очень приятно и неожиданно. И также подтянулись спортсмены. Тоже, что очень-очень приятно. Вы знаете, и повторюсь, что я хочу жить у себя. Именно у себя, а не куда-то выезжать, приезжайте лучше вы к нам, а не мы к вам. И еще. Напоминаю, кто такие ЦЦК, ТСП, да, все говорят, что громада, города Запорожья спонсируют. Хорошо, а кто спонсирует вас? ТЦК. -шіков? Лично я, дивидендов, да, там пишут, я ж ментам не раз говорил, дайте мне, пожалуйста, вот эту книгу, да, где там распитую, ведомость, говорю, покажите. Я говорю, сколько бабла я получаю? то, что допустим у меня были донаты, да, на моем YouTube канале, как есть, карта, так и есть. допустим, и то, что там заработаю, я мало ну, за определенную, да, допустим, это какие-то там отчеты, там э, в налоговые еще что-то. ну какого хрена, какого вы имеете отношение вообще ко мне? я вообще за вас, блин, служба беспредела Украины я называю это так, я не знаю, вот знаете, люди носят три буквы. СБУ, но служба беспредела Украины. Может, я, если бы там было полностью написано, я бы сказала, как она есть на самом деле. Ну, так как три буквы ну, перевожу так: у них вообще двухярусный, да, Двухъярусные, правильно, правильно, вроде как правильно, да, двухъярусные квартиры, и вы мне еще что-то говорите. Я знаю, что очень многие. Ну, там, служба предела Украины, да, или те, которые в черном, которые давали присягу украинскому народу, начинают выезжать, выезжать начинают за границу. Понимаете? Просто выезжать за границу. А вам запрещено. Вам запрещено выезжать. А им разрешено. Так, вы этих защитников вас не направили на свою позицию она своей Слушайте, ну, если бы я хотела, я бы давно уже была на той волне, на которой бы я хотела быть. Отвечу так. Скажите, что вся служба Божия Украины. Ну, не знаю. Не знаю. Не видела у них ни кадила, ни свечей, ни Библии, ни Корана, вообще ничего. Да, но я хочу сказать всем, кто ограбил украинский народ, чтобы у вас кто продал украинский народ, да, чтобы у вас там все подбирали за границей, чтобы вы бомжевали, чтобы вы стали просто бомжами. Заходите вернуться в Республику Украину, Бог с вами, я вам лично <свят> билет обратно оплачу. А для чего, чтобы тут вас ждал о, Народный суд и Народный трибунал? Как-то так, ребят. Напоминаю, что... 11 сентября будет э, месяц, как я открылась, будет, э, будет, новый YouTube канал, да, дополнительно будет называться юридическая кулинария. И в прямом эфире будет, будут делаться манты. И напоминаю, что все, кто хочет со мной попить кофе, знают, где я работаю. но это Патриотическая 58. Э, приезжайте, пожалуйста, на свежий кофе, на свежую выпечку. И неделя эта, которая будет, я думаю, все-таки будет немножечко тяжеловато. И всех поздравляю с 1 сентября. А именно родители, родители вы готовы. Я вам хочу сказать, что раньше, если мы помним, да, до распада э, Союза есть такая фирма ФСБ, а есть такая фирма СБУ. И я знаю, что э, многие учились в одном институте. Понимаете, к чему я говорю, да? Я думаю, не надо дальше продолжать. Как-то так. Я хочу сказать, напоминаю, что против... Э, Сотрудников ДБР, а именно Мелитопольских, да, Запорожской области, открыты уголовные дела. Но не, остались, ну, не находятся на посаде. Поэтому напоминаю, что за вами следят. Да, одна контора. За вами следят, как и за мной. Меня слушают, причем везде. <coughs> и всегда. <coughs> ну, спасибо им большое за охрану. Я еще, правда, не знаю, кому сказать спасибо. Все буду Украина. Люблю свою землю. А, а, та падаль, которая решила лишить меня моей земли. Та падаль, которая принимает значимые законопроекты, проекты, которые дальше кошмарит украинский народ. И те, особенно, которые продали украинский народ. Я не думаю, что вам будет свободно э, даже жить в какой-то другой стране. Я представляю, сколько людей уезжает, да, и выехала. Я хочу, чтобы вас всех вернули. Просто всех вас вернули. Всех до одного. Вы мне, да, вот э, 25 дней, когда я была в СИЗО, я думаю, для меня это фигня. А для вас, чтобы это было 25 лет. Плюс еще раз 25. И еще раз 25. В Америке дают сколько там? Два пожизненных срока, три пожизненных срока. Вот то, что я желаю вам. Все, ребят, свет дали, пошла стираться и пошла готовить что-то вкусненькое, потому что скоро дочь приедет домой. Берегите себя, объединяйтесь, помогайте друг другу. У меня тоже начинаются занятия. Не сдавайтесь. Просто не сдавайтесь. Все будет хорошо.